Сегодня 19 сентября 2025 года, и всем привет из Одессы. Если вы видите толпы народа, то значит мы, конечно же, на легендарном одесском привозе. Сегодня пятница, у нас, несмотря на то, что очень солнечно, похолодало. И у многих прорезался аппетит. Все едут покупать продукты. Видите, продают уже укропчик, хрен, сельдерей, все на консервацию, потому что уже начинается сезон консервации. И вот здесь сразу со входа мидия по 200 гривен за килограмм, вот такая по 150. Видно, что только с моря свежая, еще, посмотрите, в воде блестящая. Рачки. А в какой цене? 700. Очень крупные, посмотрите, какие. А раков нет сегодня? Продали. Продали. С утра уже. Вот, а раков уже нету. Написали в пабликах, что немного стали ниже цены на определенные продукты. Сейчас мы с вами проверим, что же сейчас подешевело. Витрины, конечно, потрясающие. Смотрите, вот даже по 30 гривен есть перчик. Он, правда, мелкий, но все равно по 50 гривен оранжевые помидорки. Здравствуйте, я вас помню. Хорошо. Конечно, я замечаю. Да, спасибо. Спасибо. Огурцы подешевели. Посмотрите, 25 гривен за килограмм. Перец подешевел по 45 гривен за килограмм. Может, вас снять на видео? Не хотите? Кабачки по 15 гривен за килограмм. Синие 30 гривен за килограмм. На позитиве. Где? На позитиве. Это ютубер, да? Все, спасибо. Вот помидорки. Как раз сейчас на консервацию по 20 гривен за килограмм. Такой крупный перец тоже подешевел по 65 гривен за килограмм. Виноградик по 45 гривен есть, и вот такой белый по 50. Шумно сегодня на привозе. Также подешевели яблоки по 35 гривен. Сейчас есть. Кстати, это очень вкусный сорт яблок. Арбузы тоже по 12 гривен за 1 килограмм. А есть яблоки крупнее по 40 гривен за килограмм. Люди буквально все разбирают, потому что, говорю, сезон консервации и все готовятся. Ой, в этом году никто не знает, какая будет зима. И все стараются, вернее, нас пугают, говорят, что будет холодно, голодно. Ну, посмотрим. Все, вижу, все скупают большими пакетами, вон несут люди. Потому что видно, что консервируют. Так, идем с вами в центральные ряды. Хочу показать вам. Первое, это, конечно же, какая рыбка продается, потому что не везде продают на базарах столько рыбы, сколько продают в Одессе. А до войны, конечно, это все было более масштабнее. Поэтому я знаю, вам очень интересно посмотреть. Так, филе толстолоба по 160 гривен. Видите, все орошает здесь, что все было свеженькое. Филе карпа по 200 гривен. Сом по 180 гривен. Посмотрите, какой крупный. Кефаль морская. Появляется уже кефаль по 300 гривен за килограмм. Ну и достаточно крупненькая. Судак по 250 гривен за килограмм. Пеленгаз по 150 гривен. Лещ 80. Карп. Карпы просто огромные. И толстолоб по 90 гривен. Бычок черноморский вижу есть. Не пишут жарить. Очень вкусно. Не вижу цену. Глоська свежая по 250 меньше и по 300. А вот какой ассортимент. Смотрите, какой рыбку есть. Здесь прям зазывают. Посмотрите, какая везде красота. Толстолоб 100-120 гривен. Спасибо, хорошо. Посмотрите, катран даже есть. 100 грамм 170 гривен. Осетрина 100. Осетрина. Так, белуга. Посмотрите, какая красота. Стейки. Вот с медом даже есть. Посмотрите, какой выбор. Здесь для тех, кто любит пиво, просто какой-то рай. Посмотрите, бомер, щука, здесь тарань. Такие рулеты очень популярные в Одессе. Уже пару лет, наверное. Витрина просто огромная. Сарган длиннейший. Видно, что все очень свежее. Не, спасибо большое, не хочу.
чего здесь только нету, просто есть все. Здесь даже есть квас уманский традиционный по 60 гривен за литр. Персики тоже не везде есть, но вот красивые. А в какой цене персики? По 150 гривен, очень крупные такие. Идешь и прям пахнут. Нектарин манговый, ну эти вообще были летом по 170, по 200 гривен, сейчас даже не знаю, тоже, наверное, по 200 гривен. Вот помидорки по 30, пишут без стержня, как раз такие берут на консервацию. Огурчики по 30, тоже перчик по 70, по 60, синие по 40. И вот такой полевой перчик по 40. Морковка по 35. Бурячок тоже по 35. И вот капуста по 20 и по 35. Помидор. А в какую цену огурчики и помидорки? Я без вас. 80 По 80 и по 100 гривен. Ага, помельче вот такие вот огурчики по 120. Они как раз самые вкусные. Смотрите, какие помидорки тоже есть. Даже в баночках такие перчики есть. Сливка маринованная есть. А в какую цену такие салаты? Обычно капусточка 100, 100. А такие салаты по 150 с морковочкой и с перцем. Спасибо большое. А баночка огурчиков? 200 гривен за баночку. Спасибо. Так, с овощами и фруктами понятно. Сейчас с вами пойдем посмотрим на колбаски, на сыры. Что там есть интересного. Каждый раз хочу спросить, почем здесь веники, и никогда не вижу продавца. Видите, сейчас как раз листья везде сыпятся. Ну, можно брать. Кто-то берет веник в баньку, ну, а кто-то работать. Что значит похолодало? Вот сразу меняются интересы на продукты питания. Если летом была одна еда популярная, то когда холодает, колбаска то, что нужно. Здесь огромный выбор вкусностей. А в какую цену почеревок? Это бекончик, Бекончик. Бекончик, с чесночком, перчиком не острые, с паприкой. В какую цену? 340 гривен. 340 гривен. Посмотрите, какой. Остренькая, обалденная. Тоже по 340 гривен, да? Ага. Смотрите, какая вкуснятина и какая прослойка мяса. Колбаска здесь домашняя есть. Тоже в какую цену? Колбаска домашняя 430 гривен. 430 гривен. Бекончик на 340 Бекончик, гривен. да? Есть сырокопченый бекончик 650. Говядинка 800. По 800 вот такой кусочек говядины вами. Свинина 650. по 650. Вот такой еще ассортимент колбаски. 350. Телятинка. Куриная колбаска по 350 гривен и телятина по 450 гривен. Смотрите, какой огромный ассортимент. Печеное это мясо уже печеное. 450 гривен. 450 гривен килограмм. И вот даже кровянка есть. Кровяночка есть. Ага. И сосиски, посмотрите, что хочешь есть. А сосиски в какую цену? 320 гривен килограмм. 320. 0,93, Ага. 20, 82, 0,26. Италия. Ага, спасибо. Вот у Татьяны можно это все приобрести. Здесь такие ароматы просто на весь ряд. А в какой цене? Даем посылки по Украине. А, по Украине даже по ссылке. А в какой цене шкурка еще? Шкурочка 120 гривен килограмм. 120, а ушки? 100 гривен 100 килограмм. гривен пара. Так, яйца сейчас по 65 гривен, по 60. Вот такие вот есть по 30. Здравствуйте, я без вас. Спасибо. Вот такие отборные по 65 гривен. Домашняя молотка по 35 гривен. Вот такие по 65 гривен. И самые крупные по 80 гривен. Ассортимент меда есть на привозе. Майский 600 гривен. Ароматные пишут. Акация. Акация, липа, гречка. Вот разнотравие есть по 70 гривен. Липа по 80 гривен. Такие коробочки. Сафора по 90 гривен. Так, есть соты. Вот маленькие по 75 гривен. Большая коробочка по 220 гривен. Такая по 100 гривен. Перга даже есть в соток, 400 гривен. Вот такая коробочка. Есть лесная перга по 100 гривен. По 100 грамм 350 гривен. Очень полезная штука.
пыльца есть по 200 гривен. Вот такие вот большие достаточно бутылочки. Ну и другая продукция из воска, свечи различные. И вот такие вот есть свечи, которые можно брать в церковь. Здесь есть еще различные настойки. Вот, например, настойка прополиса 20% 160 гривен, а настойка прополиса 10% 80 гривен. Так, я вижу, у кого-то большая территория для уборки. Посмотрите, сколько веников люди накупили. Смотрите, нут по 100 гривен, рис по 150 гривен, чечевица по 100 гривен, такой пакетик, горох по 50 гривен. Очень удобно, все расфасовано. Картошка по 45 гривен, по 30 гривен, славянка по 35 и 30 гривен, лук по 25 и по 35 гривен. Инжир по 230 гривен, персик такой по 80 гривен. Мускатный домашний сладкий виноград по 80 гривен. Кишмиш по 100 гривен. Я встретила нашу зрительницу Анастасию. Очень нам приятно. Хотите кому-то привет передать? Громче немножко. Всей семье привет. И что хотите пожелать нашим зрителям? Класс, супер. Всегда очень приятно встречать наших зрителей и спасибо, что отзываетесь. Уже появляются мандарины по 60 гривен за килограмм. И такие яблочки по 45 гривен. Рачки в вареном виде вот на привозе по 140, по 150 и по 160 гривен. Виноград кишмиш по 60 гривен за 1 килограмм, сливка по 30, грушка здесь по 30 первая, такая сливка по 30. Так, арахис чищенный по 50 гривен, вот такой вот. Так, тыква, семечки по 70 гривен, фасоль по 70 гривен, горох по 20 гривен. Сейчас как раз зима, говорят, засуха, все подорожает, но пока цены, в принципе, держатся такие, как раньше. Овсянка по 50 гривен, рис по 70 гривен, чечевица по 90 за килограмм, вот даже булгур с вермишелью есть по 70 гривен, гречка по 50 гривен, кускус по 90 и басмати по 120 гривен. Всех пугают, что подсолнечное масло скоро подорожает на 40%. Не знаю, правда или нет, но вот сейчас здесь на привозе такая большая бутылка, 10 литров, 650 гривен. Наверное, такую брать выгоднее. И вот такая вот поменьше, 5 литров, 350 гривен. В целом, видите, какой сегодня базар. Людей много, пятница, в субботу будет, конечно же, больше. О, как раз прохожу виноград по 80 гривен, по 45 гривен, по 50 гривен, по 60 гривен. Дынька по 35 гривен. Пришли с вами в рыбный ряд, людей здесь немножечко поменьше. С тетей Соней фотосессии пока не проводятся, значит, туристов мало. Вот очень крупный бычок-зеленчак по 350 гривен. И вот такой бобрь по 300 гривен. Судак по 280 гривен. Дунайка еще малосольная, очень вкусная, по 200 гривен. Вот одна штучка осталась. Все, разобрали. Кефаль по 350. Вот такая дунайка в коробочках есть здесь. Кефаль. Ставритка по 250 гривен за килограмм, свежая. Камбала, не вижу цены. И глоська черноморская свежая по 500 гривен. А немного меньше по 200 гривен. Вот так сегодня живет привоз. Такие цены в Одессе. На овощи, на фрукты, на рыбу. Такой ассортимент. Надеюсь, вам понравилось наше видео. Но если оно вам понравилось, ставьте, конечно же, лайки и пишите хорошие комментарии. Нам всегда приятно их читать. Всем хорошего дня и до встречи в следующем видео из Одессы.